Всем привет! С вами Сергей. Сегодня мы будем играть в HBM. И да, Вы могли заметить в мене меня... поменявся канал на название. Псевдоним я собі такое же оставив, просто для того, что есть песня you Ready, Reddit, мало кто может найти. этот э, мой канал, то я решил просто переименовать его в Темный э, Дин Ну, я, конечно, украинец, и я забыл его Сейчас я этот построю себе мини базу, мини-холубку, так сказать. Я за, за все успел. Боки, вы там занимались, я знаю, чем. Я в чуть-чуть, еще позавтракал. Кстати, тем, кто есть, приятного аппетита. И как мы помним, мы в прошлой серии нашли очень такую классную и опасную штучку, она вот там у нас, по карте вы можете заметить. Я Чтобы вы знаю, что это за структура, вы догадаетесь. Догадайтесь, напишите. Ладно, не напишите. Поки я не знаю врубать комментарии. А на мента. штуку ми кожен раз знайшли, то вроде АС. І сьогодні я, скорее всего, буду рутаться дальше. Шахту я не буду йти. Наверное, піду або в ту сторону собатную, або в цю, наверное, в цю сторону. Давай-то я вас вам покажу. Вообще я шёл и сна иду типа. Так, я у нас нашёл в, в, в а сумке. Почти ничего полезного. Одеваю, я сейчас. Чомусь, коли я ще сняв. А що це у нас такое? А это же бида. одна дубина. Е, кстати, хотів ще сказати про те, що було в першій частині HBM. Діло в тому, що я на монтаже услышав, звуки, типа, как очень ну, сильно бьет. То имейте в виду, я, наверное, уберу звуки Майнкрафта и ставлю только фоновую муз музыку, какую я добавляю. И я надеюсь, что в будущем я как-то исправлю эту проблему. Так, я на то нашел, и я буду сейчас подеваться, что у меня запись включилась. Все, ну да, включилась. Просто прошлый раз у меня баг один з ОБСК. Ладно. Це у нас завод. Я наверно. Я сегодня залутаю. Облутаю, не знаю как це сказати. Заводу сгенерировать, скорее всего, тільки еще. Вот тут лут есть всякие вот синий, всякие. взял за граната, бутылка, ядерный блок и запросы оружия. Ну, хороший будет, хороший. Не, не мало, не мало. Это уж точно. Самое главное, что мои бочки тут есть, где взять. Бочки это хорошая тема. Э, дивимся, тут у нас кредит. Я его брать не буду, потому что он взрыва опасный. Патроны я возьму. против глифидов можно будет гуляться. Этот. Железный, титан, всякий. Всякий. Этот, э, и, ище... Кродит, нет. Маленький, ну, да? Вот я возьму, бери и возьму. Он. Е, кстати, хотел сказать, я переключу на мирную. И поки еще бо решение, мене голод дуже быстро тратится. <coughs> я конечно обочаюсь не честно, але ну, уж дуже быстро тратится голод. Убивать мирных могу зарать жрачки. За а вечер не падает за вечерки, да, они чаще всего попадают. Что имеете в виду? Срочное уключение. Я что-то нашел, похоже на маяк. А ну-ка, тут кровать. Кровать заберу. Радио, радио тоже заберу. Радио хорошее, тебе. Сказать ничего. Ключ, ключ хайчный Тут есть, оказывается, еб. Это. Ага. Спасибо. То, что вы мне тут песком заставлен остальной ящик огромная спасибо давай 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 давай, -давай. все вот. а, маленький э, кстати тут есть одна классная вещь а, теперь, это ретех генератор да блин куча всего. Я сейчас беру. Вот. Э, Слягу одни бумажки, какие я мне наглядываю, то я просто тут залутаю. Кстати, сейчас покажу вам один прикол. Ты гранатой хочешь? И то есть дело в том, что она он не взрывается, когда ты близко с мертвых ароматов, она не взрывается, когда ты прям притык стоишь. Рвон мулах. хорошо так. Ладно. Всем этот поки еще пока, бо я дальше лутаться. Так, я нашел в этот корабль я, да, да, я нашел корабль упавший. Я как бы я тики еще же нашла. Я далеко от этого сейчас вы видите. Вот маяк, вот маяк, вот корабль. Это недалеко. И видите, у, меня... у меня сейчас тут кабеля будет и больших количеств. Да и всякие тут. Это мне сейчас вообще даже не трогаю. Давайте, наверное, я возьму все же эти компоненты какие-то. Не знаю ничего. Там, типа написано компоненты нагревателя плазмы. Я не знаю, что они мне в будущем требуют. В ВВР дубленные стержня. Ничего у нас, кстати. Ага. Угу. Фига, я знаю, ну ладно. Как говорится, все требует буду в хозяйстве. Батарейка, ну блин, Ладно, я батарейку я возьму. Проводочка. проводочком. Может, скажете, и надо было цепать. В наркотике це. це стопудово. Е, Биотопливо треба. Потрясающе вообще. Опалму, смерть, граната, запрос оружия, оружейное сасло. микрочи. Ладно, давай, сейчас. Текаем. Все, спасибо. Бомбардировку маленькую Нашел такие наканутые. Ладно, сейчас я буду бегать до базы и будем прощаться. Ну что сказать, прям ничего. Я этот добих Не, не сдох. Не сдох, наконец. -то. Админ. Вот админ или хилл он наносит тебе с брони. Да и с броней тоже. нормально. Так это, это сюда, сюда, сюда. Дальше. Коноплю я возьму и вызову. Коноплю нормальная тема. Я сказал, короче, и у меня еще есть ящики. Раз, ну, это старые ящики сейчас в прошлой серии я его найду. Сами видите. Сколько тут всякого всячины. тут куча всего куча всего. Тут куча всего самый главный еще элемент вот этот. Если... А, кстати, я хочу вам показать еще. Сейчас покажу. Вы будете в восторге от того, что умеет микроволновка. Вы будете в восторге. но я не знаю, просто в HBM в Space он противовал микроволновку одним способом. Я не знаю, конечно, что Я надеюсь, что она вообще сработает. Микроволновка. О, кстати, хрест. Страшно, страшно, очень страшно. 50к. А если 20к. Я надеюсь, что я сейчас не сдохну. За мои же ошибки. Сейчас я этот. Не знаю. Что стоит это там делать? Я тебя выпустил с микроволновку в полную мощность. Ну давай. Ну, думаю, вы поняли. Так, я не понял. Почему не понял мы... Короче, вы все поняли. Про какую фичу казахстан. Про гачку по... Ну, ладно, наверное, уже будем и прощаться. Э, вот такого у нас итог по ресурсам. Э, всем пока, до новых встреч, следующее видео будет про Роблокс. Всем バカ